Привет, друзья! Мой влог сегодня начинается с йоги, но не все так просто. Делаю я ее в этот раз довольно забавно и с небольшими трудностями, потому что у меня все еще болит кисть на руке после 14 февраля. И это несмотря на то, что прошло уже 2 недели, да, 2 недели, по-моему. На празднике всегда очень много работы, и она не заканчивается в сам день влюбленных. Все начинается за неделю до и продолжается пару дней после. Так что сейчас я адаптируюсь под свои физические ограничения. В целом стараюсь не нагружать кисть, и вначале ничего не мазала. Думала, знаете, само пройдет как-нибудь, так как это у меня первый раз такая ситуация возникла. Но вот последние дни начала мазать противовоспалительную мазь. Там она противовоспалительная, противоотечная и обезболивающая, по-моему, с ибупрофеном. И вроде начала проходить. Я очень надеюсь на скорейшее выздоровление, потому что скоро уже 8 марта, и рука мне нужна здоровая. Ребята, привет! Прошло уже пару дней с того момента, как я снимала в русском магазине, и... сегодня такое солнце классное, погода обалдеть. Обещают до плюс 11, по-моему, даже. Хотя ночью у нас минус 6. Так вот, прошло пару дней, и вот сегодня у нас выходной с Андреем. Хотим поехать Куда поехать-то? В Kaufland, закупиться немножко. И сегодня хотим на ужин приготовить кимпабы. Кто не знает, кимпабы — это блюдо корейской кухни. Такие, знаете, напоминают роллы, но внутри там овощи и тунец. То есть даже они, по-моему, редко используют лосось. В общем, очень вкусно, потрясающе, невероятно. Пробовали мы это блюдо в Корее, и оттуда привезли рецепт, поэтому дома частенько готовим. И обычно к нему мы делаем еще такой мисо-супчик легкий. Поэтому нужно закупиться, потому что этих ингредиентов дома нет, то есть не все есть. И, наверное, сниму рецепт, как мы это готовим. Точнее, Андрей готовит. Он у нас специалист. А еще хотела показать, что вот у меня тут гиацинты, проращиваются. И даже вот этот малюсенький тут тоже есть. Я думала, что-то тут ничего нет, а оказывается тоже. Все-таки будет тут росточек. Такой вот у нас тут уже стоит, уже большой. А этот засох. Что это? Орегано. Да, очень жалко. А может быть, даже и замерз. И тут вот тоже. Не знаю, наверное, полить надо, да, уже? Или не надо поливать зимой? Не знаю. Не пойму никак. Потому что земля, смотрите, какая мерзлая такая трава. Поэтому не знаю, сомневаюсь, надо поливать их или не надо. Приехали в Kaufland. Смотрите, уже даже клубника появилась. Такая пачка. Они, правда, еще не такие спелые, потому что мы уже брали как-то. Стоит вон 3 евро со скидкой вместо 4. Надо, конечно, еще подождать. Это так себе еще. Не оптимальный вариант. Нектарины тоже по нормальной цене, но выбора нет. Деревянные. Ладно. В общем, будем смотреть, закупаться, а если что-то им будет интересное, я сниму. Что тут у нас? Дубайский шоколад? Никому уже не нужен, говоришь? 10 евро. 10 евро за линд, плитку. Не знаю, мы не пробовали, но и... Я читал, что засудили их. Засудили? Что-то нельзя называть. Нельзя называть. Не знаю. Не знаю, мы не пробовали еще. И хайп, конечно, мощный, реклама офигенная, маркетинг тоже. И, мы пока ждем, ожидаем. Знаете, мне кажется, что мне будет невкусно, поэтому я даже не стремлюсь попробовать. Да. Андрей возмущен тем, что у Лейса в Германии нет вкусных. У Лейса у всех. Такие
В общем, на любителя. Особенно мы попробовали, вот недавно брали, что мы брали? Лейс пицца. Где он? Не могу найти Лейс пицца. А, вот это. Ну, в общем, да, на любителя тут все. Как-то лично нам невкусно. Ну, это, конечно, еда не полезная. Берем мы ее редко в целом, но в любом случае невкусно. Ходим, значит, бродим мы тут. Смотрите, что увидели. Пицца, игра в кальмара. За 3,49, кстати говоря. Кто смотрел этот сериал? На самом деле, то, зачем мы приехали сюда, это Филадельфия и конкретно вот это легкое. Здесь очень мало калорий, всего 87 калорий на 100 грамм. И она очень вкусная именно по вкусу, несмотря на то, что она низкокалорийная. А так как я худею по чуть-чуть, потихонечку, то вот это я очень люблю, вот эту Филадельфию. И при этом у нас в наших магазинах поблизости к нам ее нигде нет, поэтому мы ездим именно в Kaufland за ней. А еще знаете, зачем мы приехали в Kaufland? Это вот за этими йогуртами, которые мы увидели в рекламе, что они сейчас со скидкой, кстати говоря, обалденная скидка. И я даже подождала, пока народ разойдется, потому что тут была очередь, и все расхватывали, невероятно было даже протиснуться. И вот, и тут есть вкусы без сахара. Ну, конечно, насколько они точно без сахара, это большой вопрос, но в любом случае, знаете, вот без сахара есть, а есть еще минус 30%. Но, правда, я, конечно, и такие набрала, и обычные тоже, но потому что я такие вкусы даже у нас не видела в наших магазинах. Например, вот клубника, лайм и маскарпоне. Или вот киви и крыжовник. Ну, вообще прикольные вкусы. Еще ни разу такие не брала. Поэтому у нас тут полная тележка всяких баночек. Или кокос, смотрите. Ну, кокос, ладно, он у нас тоже бывает иногда. Ну, вот как-то так. Короче, полная тележка уже этих йогуртов. Я еще не знаю, остановлюсь ли я или еще что-то набрать все-таки. И помимо вот этих йогуртов еще есть Активия. Активия тоже, кстати, со скидкой. Вот. Поэтому мы запасемся йогуртами, наверное, на месяц вперед. Любимый этот, как его? Abteilung. Как это? Отдел. Пивас. И муки выбора снова. Андрюшкины. Бэкс или польская? Ну, Бэкс тогда лучше. В общем, вот это все наше. И вроде бы обошлось без импульсивных покупок, как мы поржали с Андреем уже. Ну все, мы приехали домой, распаковались. Сейчас покажу, что мы купили и сколько это стоило. Так, в общем, здесь яблочки, булочки на завтрак, гели для душа самые простые, знаете. Что это? Это сок свежевыжатый, помело, огурчик, цукини, мандаринки, ну вот это, в общем, овощи, немножко печенье сладкое взяла. Ну, как вы уже видели, тут куча йогуртов, никогда даже столько не брали, первый раз такое огромное количество. Тоже йогурты, моя любимая Филадельфия, именно вот это легкое оливковое масло, молоко, тут немножко колбаски нарезки, тоже на завтрак, смотрите, с трюфелем и обычное с солями. Моцарелла, масло, сырочки. Сыр я люблю тоже вот этот легкий. Да, вот такой у меня специфический вкус, если кто-то думает, что это странно. Да, но я люблю именно такой сыр. Что это? Колбаска снова, куриная нарезка. Мой тоже любимейший творожок, именно вот этот, который, знаете, такими
кусочками внутри, шариками какими-то такими. Очень вкусный. Варенье тут отдельно идет, его можно добавлять не все. Желательно не все, а то сладко. Здесь у нас помидорки в банке на пасту. Молочный рис. Такой вот круглозерный, маленький такой. Он подойдет также для кимпабов. Пачка чая. Тут у нас, что это, винишко взяли, красное какое-то попробовать. Здесь у нас паста, лангуини. И вот такие вот ракушки, бантики. В общем, классная паста была в Ангиботе. Чипсы, так побаловаться. Что-то неполезное же тоже должно быть в этой толпе, в этой закупке. Тунец в банке в собственном соку. Это тоже для кимпабов. И вот такие палочки. Вот эта вся закупка на 114 евро. Кстати говоря... не, тут еще где-то... Сейчас покажу. Оказывается, тут вот Андрей еще взял виски. Да, виски и винишко тоже. Это какое? Это тоже красное было. В общем, вот это все. Плюс еще ящик пива Бекса на 114 евро, да. Кстати, что-то мы так посмотрели, тележка была полная, и как будто нормальная цена такая, нормальная закупка за эти деньги. Конечно, здесь нет ни мяса, ни рыбы. Андрей сейчас пошел тоже в магазин, хочет взять лосось. Что-то у нас замена, в общем-то, получается сегодня, потому что планировали делать кимпабы, но в Kaufland не было тофу для мисо-супа, поэтому это нужно было бы ехать тогда еще и в Реве. Что-то сегодня уже не хотелось никуда ехать, потому что время уже 5 час, хочется уже, наверное, скоро ужинать. Да, в общем, у нас сегодня будет в этом паста. Откроем вина. Покажу вам наши бокалы новые, которые мы получили в подарок. Да, в общем, нормальные перспективы. А завтра я, наверное, уже схожу в Рев, куплю тофу, мисо-пасту, если у нас ее нету. Ну и завтра уже будут кимпабы. Вот Андрей пришел с магазина и подготавливает все необходимые для пасты ингредиенты. Что у нас тут за паста? С лососем, да? Лук, чеснок, шпинат. Свежего не было. Пасту вот эту взяли. И так, базилик нам тоже тогда не надо. Ну и сливки. Я, кстати, всегда после магазина пересыпаю крупы и пасту в такие прозрачные банки, как на предыдущем отрывке видео. Так гораздо удобнее, сразу видно, какой сорт есть в наличии, а какой уже закончился и что нужно купить. Все по полочкам, без лишнего мусора, в разы удобнее хранить на кухне. Вернемся к пасте. Андрей настоящий мастер на кухне. Он очень любит готовить и с удовольствием экспериментирует, пробует новые рецепты. Часто смотрит кулинарные каналы, кулинарные рецепты на ютубе, ищет вдохновение в интернете и иногда выбирает рецепты, которые могут показаться довольно сложными и замороченными. Но в целом для него это не проблема, а скорее наоборот, знаете, интересный вызов. Всегда старается сделать все как можно более вкусно и по-настоящему, даже если рецепт требует немалых усилий. Вот сегодня у нас паста с лососем и шпинатом. Ну, это, знаете, это так, по-быстрому рецепт. Андрей аккуратно нарезает свежий лосось на кусочки, потом мелко нашинковал лук и чеснок. Затем он растопил шпинат, и когда шпинат размяк, он добавляет лосось, чтобы все пропиталось ароматами. Паста у нас варится до аль денте, и в конце все перемешивается. Паста, соус с лососем и шпинатом. И, в принципе, идеальная паста готова. И знаете, вот итальянцы говорят, что для вкусной пасты не нужно много ингредиентов. Главное, чтобы они были качественными. У них вот
важна простота и свежесть продуктов. Хорошая паста, немного оливкового масла, чеснок, свежие овощи или морепродукты, или рыба, конечно, специи. И вот уже получается обалденное блюдо. Именно в этом и есть магия итальянской кухни, как на наш взгляд. Такой минимализм, который раскрывает все богатство вкусов. Поэтому, несмотря на то, что рецепт этот кажется довольно простым, результат всегда невероятно вкусный. Готовим мы эту же пасту, наверное, не знаю какой раз, но в принципе часто и всегда вкусно. Вот я хотела же еще бокалы наши показать новые. Какие-то. Подожди. А, вот эти. Вот. Вот. Вот эти бокалы. Они вроде универсальные, да? И для белого, и для красного вина в целом. Как будто бы. Красные из них уже пили. Сейчас белые будем. Вкусно? Ну и все, паста готова. Сейчас будем ужинать. Такая красота получилась. Так, вот такая вот паста, вино. И не хуже, чем у Джузеппе, да, дружка? Или даже, может быть, даже и лучше. У нас вечерами холодно, поэтому вот. Второй раз за зиму, по-моему, да, камин топится? Холодно, второй раз нормально. Ну, да, в целом нормально, но как бы холодно все равно, понимаешь? Минусовая температура. Хотя, на самом деле, камин мы использовали раньше очень часто. Каждую зиму у нас топился камин. Сейчас что-то последние года очень редко выходит, но зато сразу атмосферно. Да, я не успела снять, а Андрей говорит, цены на дрова выросли, что уже неинтересно топить камин. Но, кстати, это правда. Да, что есть, то есть. И белье у нас быстро просохнет. Вот там вот это стоит, как ее, сушилка как раз. Уже можно будет сегодня погладить даже. Вот и работа подъехала. Ну, красота, конечно, красота. Ну да, но уже жарко. Классно. Так романтично. Это остатки от 14 февраля. Все еще держится. Я не уверена, войдет ли это в влог мой, но если оно войдет, то чем мы занимаемся вот вечером? Сидим, значит, носками бросаемся, чистыми носками начинаем складываем такие вот шарики, а потом
Там у нас идет обстрел носковой. Не может быть.